яркое, становились дни короткими. Улетали птицы в теплые края, запасались звери надолго, а от синих гор, ледовитых морей, приближался всадник на белом коне, всадник белый, зимушка, зима. Как в одной избе на краю села жили-были старик со старухою. Пред оконцем морозным сидячи все бывало не кручинились, не о том, что на землю пал белый снег, не о том, что ветра студеные, а о том, что нету ни ветру. Старик не вытерпел. Ну-ка, выйдем, старуха, из дому, да из снега снегу вылепим. Полно, бабка, тебе печалится, ведь каких чудес не случается. Обернется снегурка девочкой, назовем ее Улечкой милою. Будет нам с тобой утешение. Светлее стало в небе солнышко. От капели звонкой, от проталинок, от зеленой первой травушки показался всадник весна красна. Thank you.
Конь летит, лето жаркое по земле катит. Вся земля его заждалась давно. Лишь снегурки одной ни к чему. Полетела снегурка в синие леса, за высокие горы, за темные леса. Стала девочка-снегурка тучкой малою, тучкой малою, легким облаком. Пролилась на землю теплым дождичком, обернулась с полем ромашковым, стала в ополе зеленым белым мело. Не горюйте, дедушка с бабушкой.